Приветствую бандитосы, пришла посылка с аукциона Виолити, ссылочка под видео а также закреплена в комментариях. Чебаны, Киевская область, чебаны, чабаны, О, даже прочитать не умею, извиняйте. 45 гривен за доставку, кто был в чабанах, напишите. Сейчас мы откроем. И шо? Опа, тут красиво так упаковано, тяжеловато, тяжеловато, скажу я вам. Блин, надпись плохо, придется зарисовать. Эх, распаковочка. О, вы бачите, как тут все упаковано, красиво, гарно. Опа, и с другой стороны также. Да, интересная идея. Вот так берем мы открываем. И тут монетки будут. Ты же надо было еще так посадить 10 копеек с щитом. Эх, дальше. Бам-барам-бам-бам-бам-бам -бам -бам -бам. Тоже десюлик Двадцаточка О, это было даже на медальоне Девица, прикольно, да? То есть медальон себе носил Прекрас, вот такую. Это ж хотелось на шее носить вот такие добро. кому уже надо медальончик такие продам дорого. Сразу скажу. Так, я думал, все, но тут еще одна перегородка, дивіться, и те самые, Хлопцы, я даже не знаю, я замучился их, как вам сказать, распаковывать, а человек еще и запаковывал их. Добрый, что хоть есть такие любители, что еще врезают туда, так интересно именно получается. Ну, это еще дольше, я не знаю. Есть же выдержка у нас, коллекционеров, чтобы все запаковать. Так что переходите на Виолите, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Так, и все монеты я уже собрал. Его их сколько у нас получилось. Сосчитать можно. Кто знает, может ставить лайк, писать комментарий и не ждать, чтобы я считал. А кто нет, ждем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, двенадцать, тринадцать, четыре, пятнадцать. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, и медальон 45. И вот еще одну нашел. 46. Так что, кому нужны монеты, переходите на аукцион Виолити. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Я подивился, потому что думаю, что не сходится. Пересчитал монеты 47, 48, разом с этой монеткой. Вот с таким медальончиком. 48 лотов. Все в порядке. Все, спасибо вам.